Иммунитета нет, в любом случае он инфицируется. Почему брали ревакцинацию в 6 лет и вообще стоило бы ее оставить? Если рубчика нет, к 6-му месяцу, это значит, иммунитет не сформировался. К 6 годам иммунитет ребенка сформировался, и если даже инфекция попадет, ребенок справится. Барлықтарыңызға сәлем, добро пожаловать на наш подкаст с врачом. И сегодня я, врач-педиатр, будем обсуждать с нашим гостем социально значимое заболевание, которое передается воздушно-капельным путем и требует особого внимания в ежегодной диагностике среди населения, то есть детей и взрослых, и это туберкулез. И сегодня у нас в гостях доктор медицинских наук, профессор, автор 360 опубликованных научных работ, автор книги по фтизиатрии, завкафедры фтизиопульмонологии, прекрасный преподаватель и врач-фтизиатр Ракишева Анар Садвакасовна. Очень приятно. Сәлеметсіз бе? Спасибо большое, что вы приехали, уделили нам время, и сегодня мы хотим обсудить с вами самые актуальные вопросы среди родителей, среди населения. И самый первый вопрос, который я хочу вам задать: кто такой фтизиатр? Вообще среди моих друзей и знакомых, не медиков, мало кто знает, кто такой фтизиатр, и, наверное, это даже и хорошо, что они не сталкивались с таким профильным специалистом. И почему вы именно выбрали фтизиатрию? Фтизиатр – это врач, который работает с больными туберкулезом, выявляет, диагностирует, проводит профилактические мероприятия и лечит больных туберкулезом. Вообще слово фтизиатрия – это греческое, и оно объединяет все вопросы, касающиеся профилактики, лечения такого заболевания, как туберкулез. Почему это заболевание называется туберкулез? От слова туберкул, потому что при этом заболевании в пораженном органе образуются такие бугорки, поэтому оно называется туберкулез. Я пришла в фтизиатрию сразу после окончания медицинского университета. Я закончила АГМИ, а в те годы ректором университета и заведующим кафедрой фтизиатрии был Маскеев Коныш Мубаракович. И я закончила с отличием университет, и он пригласил меня и еще Вадима Селецова с лечебного факультета на кафедру стажером-исследователем. Мне, в общем-то, фтизиатрия всегда нравилась, туберкулез, потому что в годы, когда я училась, моя подруга болела туберкулезом, и я много читала про это заболевание, про знаменитых людей, которые болели этим заболеванием, там очень-очень много интересных моментов было. И вот я так пришла во фтизиатрию сразу после института, и вот уже в течение многих лет я там работаю, никогда не пожалела о выбранной специальности, потому что я очень люблю больных туберкулезом. Я люблю студентов, которым я преподаю это заболевание. И я с удовольствием всегда и с радостью, несмотря на переживания, трудности этой специальности, я иду на работу. Классно, хотя вообще фтизиатр — это же врач, который находится в особой группе риска. Вы, то есть за всю работу вы не боялись того, что вы можете заразиться, что это передается воздушно-капельным путем? Да, это заболевание инфекционное, и риск заражения, конечно, у всех, кто сталкивается с этой патологией, он есть. Но как-то, вы знаете, если соблюдать все меры инфекционного контроля, а вот в последние годы особенно очень это четко у нас в специальности соблюдается. Если вот поначалу, когда я в молодости видела, что да, заболевали люди, может быть, рядом работающие, все, но это было редко, то в последние годы я такого не наблюдаю. Риск есть. Но риск есть в любой специальности. И если на этом не зацикливаться и не думать об этом все время, то не то, что привыкаешь, уже относишься к этому вполне так, спокойно, да. А каких органов, кроме легких, туберкулез может повреждать? То есть все мы знаем, что есть туберкулез легких, но многие не знают, что есть еще и туберкулез других органов. И каких органов часто встречается туберкулез, кроме легких? Вообще, конечно, в большинстве своем поражаются легкие. Как говорили корифеи фтизиатрии, туберкулезом могут, кроме легких, поражаться все органы, кроме ногтей и волос.
Внелегочные формы туберкулеза, они встречаются где-то реже гораздо, ну 13-15, может быть, и когда-то 20%. Да? Из нелегочных форм туберкулеза часто встречается эксудативный плеврит, вы знаете, да? Поражение костей и суставов. Из поражения костей чаще встречается поражение позвоночника, спондилит, может быть тазобедренного сустава, коксид. У детей может быть туберкулез периферических лимфатических узлов. У взрослых чаще может быть, ну вот из этих, может быть мочеполовая система, ну в общем-то все. Туберкулез глаз, очень редко кожи. И самая тяжелая внелегочная форма туберкулеза – это туберкулезный менингит. Он тоже, к сожалению, как бы, несмотря на то, что у нас очень большие успехи в борьбе с туберкулезом, он встречается у нас, и он является как бы вот маркером эпидемиологической ситуации, и он у нас есть. Это самая тяжелая форма внелегочного туберкулеза. Мы знаем, что туберкулез передается воздушно-капельным путем. Вот, допустим, больной, который не знает, что еще болеет туберкулезом, ну, он может там оставлять там плевки, да, где-то на улицах, и именно от этих вот как бы биоматериалов, да, скажем, может ли заражаться все люди или только определенную группу людей могут быть в группе риска, то есть заразиться этим? Да, вот вы сами сказали, что туберкулез передается аэрогенным путем, да? Воздушно-капельным. Человек больной при разговоре, кашле, чихании, он с капельками слюны, микобактерии в течение 5-6 часов находится в взвешенном состоянии. Затем вот эта вот вода высыхает, и они оседают вниз и опускаются на землю. Проехала машина, подмели, пыль поднялась, и рядом, например, пробегающий ребенок вдохнул. Микобактерия может попасть в организм каждого. И, в общем-то, это, ну, если это воздушно-капельный путь, то риск заражения туберкулезом, он есть у многих. Заболевания тоже. Дело все в том, что кто может заболеть туберкулезом, а кому инфекция попадает и не вызывает туберкулез, это зависит от двух моментов. Это зависит от того, сколько возбудителя попало, вирулентный, массивный возбудитель, и состояние иммунитета. Кто может заболеть, у кого нет иммунитета, и в течение длительного времени он находится в контакте с больным туберкулезом. Это чаще бывает в очагах. Ну, вот человек еще не знает, что он болеет, он живет, у него маленькие дети, он чихает, кашляет, разговаривает, вот тогда. А так в течение жизни каждый из нас сталкивается с этой инфекцией. И рано или поздно микобактерия туберкулеза, которую в народе называют палочка, она попадает в организм каждого. Когда она попадает? Вот как узнать, попала она или не попала? Для этого делают тесты, пробы. Вот у детей пробу МАНТУ, у взрослых, например, делают там диаскин-тест или АТР-тест. Они могут говорить о том, что микобактерии попали в организм. Вот когда в 6-летнем возрасте всем проводят пробу МАНТУ, то по всей стране можно узнать к 6-летнему возрасту, какой процент детей уже несет в себе эту инфекцию. По разным статистическим данным от 30 до 50%. То есть каждый третий или второй ребенок в 6 лет уже как бы инфицирован. Но попавшие микобактерии, они не всегда активны, в большинстве своем. Они неактивные, они маловирулентные, то есть не могут вызвать заболевания, они попадают, но в организме каждого человека срабатывает иммунитет. Если ребенок привитой, у него есть иммунитет в виде Т-клеточного, Т-лимфоцитов, Б-лимфоцитов, они сразу захватывают эти микобактерии, и риск генерализации процесса совсем низкий. Если, допустим, уже старший ребенок или взрослый, уже нет у него поствакцинального иммунитета, у него есть свой иммунитет, и эти микобактерии не размножаются. Они попали, они где-то осели, в любом органе могут осесть. Человек не знает, что он болен, потому что они не размножаются, они как бы в спящем состоянии находятся, и об этом ни клинических проявлений, рентген чистый, лабораторные данные, кровь чистая, все нормально. Как можно узнать? По пробе МАНТУ. Вот почему мы делаем пробы детям. Это тест, который помогает нам узнать, есть ли в организме возбудитель туберкулеза или нет. То есть это метод раннего выявления туберкулеза. Вот проба МАНТУ, в организм могут попасть и вирулентно активные микобактерии, неактивные. Проба МАНТУ, она дает положительный результат на все попавшие микобактерии. И все знают, родители, если проба положительная, на другой руке делают диаскин-тест. Для чего?
Диаскин-тест делают для того, чтобы узнать, а какие, есть ли в организме активные размножающиеся микобактерии туберкулеза. Потому что в диаскин-тесте, в отличие от МАНТО, есть два белка, ИЗАД-6 и СПС-10. Точно такие же белки есть у вирулентных микобактерий, тех, которые могут вызвать заболевание. И если в организме есть эти активные микобактерии, белки сцепляются, и проба становится положительной. Если диаскин-тест положительный, это уже говорит о том, что в организме активная инфекция. И либо болен человек, либо у него просто латентный туберкулез, просто туберкулезная инфекция, но активная, которая может перейти в заболевание. Чтобы исключить активный туберкулез, всем, у кого тесты положительные, обязательно проводят рентгенологическое обследование. Да? И если что-то, какое-то подозрение, делаем КТ, потому что иногда на компьютерной томографии, ну как бы видно гораздо лучше, чем просто на обычном вот этом вот снимке. Если снимок чистый абсолютно, значит человек абсолютно здоровый. Если у человека, у ребенка, подростка, взрослого положительная проба, но снимок чистый, это говорит о том, что он абсолютно здоровый человек. Но в организме есть инфекция. Если проба МАНТО положительная, а диаскин отрицательный, инфекция неактивная. Мы ничего не делаем, мы просто наблюдаем. Если два теста положительных, это уже говорит о том, что риск перехода вот этой инфекции в активный туберкулез высокий. Поэтому эти все дети подлежат, и взрослые из группы риска подлежат проведению профилактического лечения. Зачем мы проводим профилактическое лечение? В организме часть попавших микобактерий погибает, часть переходит в неактивное состояние, и возможность перехода латентной инфекции в туберкулез резко снижается. По данным ВОЗ, вообще по данным многих исследований, рандомизированных, международных, риск снижается где-то 70-90% после проведения профилактического лечения. А вот родители мне часто задают вопрос, почему нельзя сделать сразу диаскин-тест? Почему вы делаете сперва МАНТО, а потом он выходит положительно, потом вы делаете диаскин-тест? Ну, то есть, почему нельзя сразу сделать диаскин-тест? Видите как? Вот МАНТО мы делаем только детям. Это идет как скрининговый метод. То есть мы хотим узнать, у детей вообще в организме есть инфекция микобактерий туберкулеза или нет. То есть разделить группы, да? Да. И уже из этой группы риска, у кого есть в организме микобактерии, мы выбираем, у кого микобактерии активны. Потом надо помнить о том, что не все тесты у нас идеальны и 100% могут говорить. У нас может быть даже МАНТО положительный, диаскин отрицательный, но даже возможно где-то развитие начала, может быть развитие туберкулеза еще. Поэтому вот эти дети, это как бы мы выбираем вот и скринингом группу, у кого в организме есть возбудитель туберкулеза, а потом уже, обследуя, отделяем, кто нуждается в профилактическом лечении, а кто просто нуждается в наблюдении. Но я просто хочу сказать, чтобы никто, вот когда у родителя видят у ребенка положительные пробы, сразу не надо пугаться, потому что я говорю, что рано или поздно эта проба становится положительной у всех. В 6 лет вот, каждый второй или третий. Студентам мы делали пробу МАНТО когда-то, 84% положительные, а по данным раньше, вот когда-то проводили исследования всего населения, после 30 лет у нас в стране практически нет людей с отрицательной пробой. Ну это, в общем-то, это наша такая, как сказать, специфика, что ли. Но это тоже говорит о том, что это тоже не всегда, это же не есть хорошо, да, что вот такая инфицированность высокая. Это тоже, вот посмотрите, вот то, что вы сказали. Люди плюют, все это высыхает, люди не соблюдают элементарные гигиенические меры, вот эти вот. Если бы все это соблюдалось, вероятно, гораздо меньше у нас было бы вот этой инфекции, не только туберкулезной, потому что в этой в пыли и в грязи там все микробы, в том числе микобактерии. Но почему микобактерии, они сохраняются дольше? Палочка, она крайне устойчива, в отличие от всех других микробов, стрепто, стафило, пневмококков, потому что палочка снаружи покрыта липидным слоем. Как воском она запечатана. И через этот слой очень трудно проникают все факторы внешней среды. Например, возьмите, плюс 85 градусов вода, закипает. Вы пальчик туда опустить не сможете. А палочка погибнет только через 10 минут. Она устойчива к кислотам, спиртам, щелочам, к дезинфицирующим веществам. Она сохраняется долго в земле, в воде, на обложках книг. Поэтому очень трудно с ней как бы бороться. Поэтому одна из причин, что мы очень долго лечим туберкулез. Вот вы же знаете, что вот чувствительная форма 6 месяцев, там устойчиво еще дольше, потому что через этот липидный восковидный слой очень трудно даже
наши препараты как бы проникают. Поэтому вот об этом еще тоже нужно помнить. Получается, вот раньше думали, что туберкулезом могут болеть только, как сказать, малообеспеченные семьи, то есть социально у кого низкий уровень, да, скажем, жития. Но сейчас вообще как бы туберкулезом болеют все группы, то есть риск есть у всех групп населения, или все-таки можно поделить там вот такие вот дети, они больше подвержены туберкулезу, или абсолютно все? Вот смотрите, ну вообще туберкулезом, как вы сказали, так как это воздушно-капельная аэрогенная инфекция, риск есть у всех. Но больше риск у тех, кто находится в группе риска. То есть в первую очередь у тех, у кого снижен иммунитет. Да, это вот, например, если мы берем только детей, да, у кого длительно часто болеющие, может быть у кого-то бронхолегочные заболевания, сахарный диабет. В первую очередь даже больше, чем сахарный диабет, к счастью, у нас мало, но ВИЧ-инфекция – это тоже группа особого вот такого вот риска. Кто относится к группе риска по заболеванию? Дети не привитые или без рубчика БЦЖ, то есть без иммунитета. Иммунитета нет, в любом случае он инфицируется. В крайнем, ну в смысле в самом плохом варианте он заболеет туберкулезом. То есть это вот группы риска, они входят у нас по приказу. Это лица, вот как раз те, о которых я сказала, и еще лица те из семей, где родители низкий прожиточный минимум, мало получают, не работают. Всякие же ситуации бывают. Человек не работает, он не может обеспечить полноценным питанием ни себя, ни ребенка. Если нет полноценного питания, снижается иммунитет. Кто входит в эту социальную еще группу риска? Если родители употребляют алкоголь, если родители пришли из мест лишения свободы, потом мигранты приезжают, уезжают, это тоже группа риска. Вот эти все риски, группы, эти все лица у нас обозначены. Еще кто может быть? Те, кто находится в закрытых помещениях. Ну, например, вот там какие-то вот дома инвалидов, там психоневрологические стационары, где, ну, как бы вот нет вот распространенного, в смысле вот выхода такого, вот это тоже группа риска. Ну, а если, в общем-то, человек даже страдает, может быть, тем сахарным диабетом, все, ну, хорошо питается, соблюдает все меры, ежегодно проходит профилактические осмотры, там все, то, как бы, конечно, снижается. Еще я забыла сказать, что все, палочка крайне устойчива, но что уничтожает ее в течение нескольких минут? Это прямые солнечные лучи и ультрафиолет. Поэтому все проветриваем. Вот я всегда студентам говорю, пришли домой, открыли окно, перед сном открыли, утром открыли, на работе сидите, на занятиях сидите. Через каждые 30-40 минут надо проветривать, открывать все. И чем ярче солнце, тем как бы лучше. Лучше, да. А есть вообще какие-то противопоказания для пробы манту? Потому что родители вот часто отказываются от манту, потому что у ребенка атопический дерматит, у нас там железодефицитная анемия, мы не будем брать пробу манту. Да, конечно, это же кожные тесты, как проба манту, так и диаскин-тест, они имеют противопоказания. Какие противопоказания? Если у ребенка, например, вот вы сказали, кожные изменения, это противопоказание, если у него острый период. Если у него аллергическое состояние какое-то, если у него, допустим, острая или хроническая инфекция в период обострения, эти пробы вообще по-хорошему должны проводиться на здоровом фоне. Вот у нас очень много детей-аллергиков. Вот особенно вот осенью, когда мы делаем манту, да, у нас же очень много полинозов и все прочее. Что делать в этом случае? Перед проведением пробы манту надо обязательно провести в течение где-то 70 дней противоаллергическое лечение. Это все врачи должны знать. Нельзя ребенка вот больного с аллергическим статусом, даже если в анамнезе аллергия, вот сейчас явно нет, все равно желательно провести противоаллергическое лечение, чтобы снять вот этот неспецифический компонент. Да. И тогда Но еще один момент. На сегодня у нас в стране есть доступ, вот благодаря глобальному фонду, они как бы во все регионы поставили современный иммунологический тест, ИГРА-тесты, называется квантифероновый тест. Есть еще и T-спот, но он как бы не везде проводится. А вот квантифероновый тест, он на сегодня стал доступен. Вообще-то он не входит в гарантированный объем. И стоимость его достаточно как бы не дешевый, он где-то до 20 тысяч. А вот на сегодня группа риска может получить вот
этот тест бесплатно. И вот как раз все с противопоказаниями, у кого есть противопоказания, они могут получить этот квантифероновый тест. Там надо кровь сдать венозную. Но опять же, маленькому ребенку мы не сможем взять 4-6 кубиков. У маленьких детей предпочтительнее все-таки диаскин-тест, вот если идет вопрос о туберкулезе. А так вот в группах риска у всех, не только у детей, подростки, те же самые взрослые с противопоказаниями, возможно проведение квантиферонового теста. Но опять же, повторяю, он не является золотым стандартом. Так же, как и все тесты, не только наши, но вот и при других заболеваниях, все, они имеют как бы свои, могут давать ложноположительные и ложноотрицательные результаты. И поэтому, когда если бывает у нас так, диаскин-тест положительный, квантифероновый отрицательный, начинается, вот это неправильно, все зависит еще от того, на каком фоне сделан тест. Если ребенок, например, или получает какую-то терапию гормональную, антибактериальную, все, это тоже может отразиться на тесте. Если кровь доставляют долго, если она где-то простояла, если неправильно взяли, это тоже может отразиться на тесте. Об этом нужно помнить. И подход должен быть комплексный. То есть врач, он должен смотреть анамнез у ребенка, клинические проявления есть или нет. Тест вот этот вот имеет значение. Анализ крови даже тот же нужно посмотреть, что у ребенка в анализе крови. Ну и, конечно, если мы подозреваем туберкулез, то рентгенологическое обследование. То есть всем детям в группе риска обязательно ежегодно проведение МАНТУ – это как бы основной золотой стандарт диагностики туберкулеза. Да, на сегодня. Насчет БЦЖ. Так, потом еще один момент. Если ребенок, вот, например, это из группы риска, но если ребенок долго кашляет, если у него какие-то симптомы интоксикации, а какие симптомы интоксикации при туберкулезе могут быть, например, у детей? Это может быть длительно стоят в весе, не прибавляют в весе, снижается аппетит, еще. Туберкулез вообще, вот как бы нервная система в первую очередь реагирует. Дети становятся раздражительные, плаксивые, эмоционально либильные. В школе, ну там даже если это школьник, они начинают как бы, вот противоречия какие-то у них могут быть. Потливость может быть, нарушение сна и может быть покашливание. Но вот, например, у подростков и взрослых, если кашель более 2 недель, первый анализ, который мы берем, чтобы исключить туберкулез, вы знаете, это основанный на ПЦР, молекулярно-генетический метод GeneXpert. А детишки, они мокроту не выделяют. Вот говорят, индуцированная мокрота. Хорошо, мы сделаем ингаляции, мы дадим отхаркивающие средства, все. У него есть мокрота, но не каждый ребенок может ее выплюнуть. Вот сегодня по стандартам ВОЗ у этих детей мы берем кал на GeneXpert. Потому что он мокроту эту заглатывает, если там есть микобактерия, мы можем обнаружить ее в кале. И в чем преимущество вот GeneXpert? Не только быстро за 2 часа, но и сразу он определяет, чувствительная или устойчивая форма. Потому что на сегодня у нас 2 формы туберкулеза, либо чувствительная, либо устойчивая. И подход к лечению у них совершенно разный. Поэтому нам с самого начала надо знать, как лечить. И вот этот GeneXpert позволяет нам в короткие сроки назначить адекватную терапию. И сейчас родители почему-то тоже начали часто, я начала слышать такое, что отказываются от БЦЖ в роддоме, ссылаясь на то, что какой может быть туберкулез в роддоме, мы пойдем сейчас домой, у нас нет знакомых туберкулезом, мы живем в хороших социальных условиях, и у моего ребенка после БЦЖ могут развиться какие-то аутоиммунные реакции. То есть как бы вакцина БЦЖ может сделать как бы гиперреакцию иммунитета. Как вы вообще к такому относитесь, что не прививается БЦЖ, и говорят о том, что у моего ребенка самостоятельно сформируется иммунитет к бактериям и вирусам? Ну, вообще, я очень долго работаю в фтизиатрии. Так долго, что уже нет. И перед моими глазами прошло очень много детей. И я уверена, БЦЖ на сегодня при нашей ситуации с туберкулезом, несмотря на то, что у нас становится гораздо меньше больных, у нас улучшаются статистические показатели, но наша страна входит в 30 стран мира и в 9 стран европейского континента, где самые высокие показатели лекарственной устойчивости. И чтобы предохранить ребенка как бы от заболевания, да,
его надо прививать БЦЖ. Вот когда мы будем жить так, как на Западе, когда у нас будет огромная зарплата, когда будет питание полностью, когда у нас не будет больных, когда у нас все будет соблюдено, вот тогда, может быть, через много лет но пока это делать надо. Почему? Да, вот иногда говорят, привитой ребенок заболел. БЦЖ полностью, если он попадает в условия контакта, он может заболеть, да. Но он не умрет, потому что БЦЖ предохраняет от генерализованных форм и от туберкулезного менингита. Да, в моей жизни были случаи, когда люди говорили, у нас есть все, да, вот они, как говорят, нету птичьего молока, да, и отдельный особняк, и несколько машин, и все. И дети там заболевали. Почему? Где-то няня, где-то родственник приехал, где-то... Как вы можете гарантировать? Нельзя гарантировать. Это же инфекция, которую сразу не увидишь и не услышишь, и сразу она не проявляется. А дети, их надо защитить. Потом, я согласна с вами, вот насчет того, что как бы некоторые боятся осложнений или там провокации каких-то заболеваний. БЦЖ на сегодня единственная вакцина в мире, утвержденная ВОЗ. Других вакцин нет. На подходе вот сейчас где-то уже давным-давно пишут 16 вакцин, все, но пока это только одна вакцина. Эта вакцина живая. С одной стороны, это хорошо, что это живая вакцина, потому что сохраняется, пока есть живые вот эти микроорганизмы, ослабленной вирулентности иммунитет. Но с другой стороны, он может вызвать, да, какие-то побочные явления, как и любая вакцина. Но на то и говорится, что она должна проводиться, например, в роддоме детям доношенным, здоровым, без противопоказаний. Поэтому надо соблюдать противопоказания. Она проводится, как и все прививки, с письменного согласия и при присутствии мамы. Потом еще один момент. Вот если есть противопоказания какие-то, конечно, лучше подождать, и когда ребенок уже выздоровеет, но сделать вакцину надо обязательно. Вот смотрите, вы говорите, у нас никто не болеет, я согласна. Да, никто не болеет явно туберкулезом. Да? Вот 40 дней вы ребенка никого не показываете. Через 40 дней вы приглашаете, это же праздник не только для вас, для всей родни, для соседей, родственников. Все приходят. А у нас с нашим менталитетом придут не 10-20 человек, да? А в 10 раз больше придут. Да? Все друг друга Представьте, целуют. родные бабушки, дедушки и не родные бабушки, дедушки. И всем хочется этого маленького ребенка прижать, поцеловать. А где стопроцентная уверенность? Люди, может быть, сами не знают, что они больны туберкулезом. А кто-то знает и придет, потому что стыдно не прийти, менталитет такой, что подумают, обидятся или еще что-то, да? А ребенок у вас незащищенный. И маленькому ребенку, если у нас еще иммунитет не сформированный у него, ему достаточно 1-2 контактов, чтобы микобактерии попали и наступило инфицирование. Теперь еще один момент, который я вам хочу сказать насчет вакцины БЦЖ. Вы все помните недавно прошедший ковид. Помните? И вот тогда заговорили об БЦЖ снова. Потому что во всем мире появились такие данные, что в тех странах, где делают БЦЖ, они во всех странах делают, потому что есть страны, где нет вообще туберкулеза, да? Но это как бы далеко не наша страна. И вот были данные, что в тех странах, где делали БЦЖ и делают БЦЖ, заболеваемость ковидом и смертность от ковида гораздо меньше. И это были исследования вполне серьезные, многоцентровые. И вот даже по тем временам, в те годы взяли 3 группы медработников, Германия, Австрия, Австралия, которым ввели вот эти вот БЦЖ. Но ВОЗ, она как бы не дала ответ, она сказала, воздерживаемся, потому что нет убедительных данных. Там же убедительные данные должны быть, хотя как бы нет. Но вот в последнее время появились такие исследования, у российских ученых очень много хороших вот таких исследований, что сама вакцина БЦЖ, она что, попадая в организм, она стимулирует Т-клеточный иммунитет. И не только против одного туберкулеза, против многих заболеваний. И статистически было доказано, что дети привитые, если взять огромные исследования, не 10, не 100 человек на 1000, да, и несколько тысяч, что они заболевают даже теми же простудными бронхолегочными заболеваниями меньше, потому что срабатывает вот этот иммунитет, который идет за счет вакцины БЦЖ. Об этом надо помнить. Если, например, у ребенка не сформировался рубчик после БЦЖ, мы его вакцинируем повторно, то есть это будет как ответ того, что не было иммунного ответа, или мы оставляем так же? Вот смотрите, бывает так, что ребенка привили. Показателем сформированности иммунитета, вот педиатры знают,
является образование рубчика на левом плече. Есть рубчик, мы спокойны, иммунитет сформировался. Но бывает так, мало таких детей, но бывает, что мы ждем месяц, два, три, а вы помните, рубчик формируется не сразу, он формируется к третьему, четвертому месяцу. И пока он формируется, он пройдет несколько этапов. Вначале будет покраснение, гиперемия, потом пузырек, наполненный гноем, потом гной, лопается пузырек, гной выходит, визикула, пустула, покрывается корочкой, корочка отпадает и образуется рубчик. И это все идет 3-4 месяца. И мы всегда говорим родителям, когда выделяется гной, не надо ничем обрабатывать. Купать можно, даже нужно, даже в соли, даже с чередой. Рубчик образовался, мы спокойно. Бывает так, что на месте рубчика просто белое пятнышко. Иммунитет есть, но не, такой ослаблен, но есть. А бывает так, месяц, 2, 3, 4, 5, 6, рубчика нет. Почему такое может быть? Разные причины. Чаще всего это связано с вакциной. БЦЖ – это живые микобактерии. И они должны храниться где? В темном месте, потому что прямые солнечные лучи уничтожают их через несколько минут. Они должны храниться в холодильнике. Иногда бывает при неправильном хранении. Долго везли, простояло на солнце, холодильник не работал. Эти все живые микобактерии погибли, иммунитет не сформировался. Еще, что связано с иммунитетом? Бывает, что очень сильный иммунитет, и все попавшие микобактерии погибают. Но это бывает редко, потому что у нас нет таких супер иммунизированных, в смысле, с таким хорошим иммунитетом, прямо мамы, детей, все. Чаще это связано с вакциной. Если рубчика нет к 6-му месяцу, это значит, иммунитет не сформировался. И такие дети нуждаются в довакцинации. Повторная вакцинация им проводится. Она проводится либо в 6 лет, тогда манту мы не делаем. Если в 6 месяцев. Если в 6 месяцев ребенок болен или что-то там, где-то какие-то проблемы, тогда ждем до года. Довакцинируем в 1 год, но только после отрицательной пробы манту. Обязательно нужно сделать манту, потому что за это время ребенок может инфицироваться уже. Да. Это называется довакцинация. Да, при отсутствии рубчика ее надо проводить. И многих, наверное, и врачей, и мам интересует, почему сейчас убрали ревакцинацию в 6 лет БЦЖ. И все задаются вопросом, получается, нам поставили 2 дозы, когда можно было поставить 1, а она, оказывается, была эффективна. То есть такие вот много непонятных вопросов, и мало кто на этот вопрос отвечает, вообще, почему убрали ревакцинацию в 6 лет, и вообще стоило бы ее оставить. Вы знаете как? Убрали ревакцинацию БЦЖ по рекомендации Всемирной организации здравоохранения, ВОЗ. Потому что последние годы, вот везде они пишут, что почему, чем аргументируют, что не надо делать в 6 лет ревакцинацию. Они считают, что на ревакцинацию у нас идет детей уже где-то 30-40%. Почему? Например, у каждого второго проба положительная, это уже медотвод. Где-то противопоказания, то есть небольшое количество людей идет, уже не массово, не все идут, во-первых. Во-вторых, к 6 годам иммунитет ребенка сформировался, и если даже инфекция попадет, ребенок справится. У него иммунитет не новорожденного, уже такой. Но я вам хочу сказать, что вот этот вопрос, он же тоже у нас в стране очень долго обсуждался. Еще до ковида собиралась несколько раз комиссия по иммунопрофилактике и решали этот вопрос. И как бы однозначного ответа не было, потому что часть и профессора, и врачи с опытом, они как бы воздерживались от отказа. Другие говорили, что надо следовать международным рекомендациям и все прочее. Но потом пришел ковид, уже не до этого стало, а после ковида, снова вот эта проблема как бы встала. Но вообще, вот спросите любого врача, который очень давно работает, да, фтизиатра того же, у нас заболеваемость детей не такая уж низкая, да, и как бы хоть какую-то часть, если бы предохранить, конечно, можно было. Но это как бы рекомендации международные, основанные на доказательной медицине. И так как мы страна, которая как бы идет в ногу с международными стандартами, мы тоже придерживаемся этих стандартов. То есть, в принципе, одной вакцинации БЦЖ, значит, достаточно, да? Вы знаете как, все это можно будет сказать, наверное, через несколько лет, время, не раньше, чем через 3, 4, 5 лет, когда сравним да, заболеваемость привитых, непривитых до того, да, как ревакцинировали, и после того. И только тогда мы можем аргументированно говорить, да, это как бы было. А может быть и нет, не могу вам сказать.
вот сейчас идет, как бы, мы идем к тому, что у нас будет развиваться антибиотикорезистентность, да? И влияет ли эта антибиотикорезистентность на эффективность химиопрофилактики? То есть как-то может влиять вот это друг на друга? То есть вы хотите сказать, что те, кто получает профилактическое лечение, Нет, вообще имеется в виду, что вот сейчас все массово используют антибиотики даже при ОРВИ, да, обычные там амоксициллины, да. Может ли вот групповая вот эта антибиотикорезистентность к антибиотикам влиять на терапию людей, которые вот больны туберкулезом и лечатся химиопрофилактикой? Может ли влиять на течение это все вот массово? я сейчас вам скажу, значит так, мы проводим профилактическое лечение чисто противотуберкулезными препаратами. И доступа к этим противотуберкулезным препаратам широкого населения нет. Общая, ну, у нас же резистентность к определенным антибактериальным препаратам, да? А вот, например, наши препараты, которыми мы проводим профилактику, это изониазид, рифампицин или рифампентин, да? Они в широкой сети. И поэтому как бы влиять общая резистентность на нашу, вот, проводимую нашими препаратами, она как бы не может. Но другой вопрос. Наши пациенты с лекарственной устойчивостью, а у нас называется это множественная лекарственная устойчивость, да, есть, когда микроб устойчив к двум основным противотуберкулезным препаратам, изониазиду и рифампицину, мы начинаем уже лечить резервными препаратами. И если, а вот резервные препараты, это не только чисто противотуберкулезные, вот у нас сейчас новые идут, бедоквилин, там, деламонид, наши препараты еще чисто противотуберкулезные, мы применяем еще препараты левофлоксацин, вторхинолоны и моксифлоксацин, может быть, и перепрофилированный линизолид и клофазимин. Это препараты, которыми мы лечим устойчивые формы туберкулеза. И вот, а эти препараты очень любят общая сеть, особенно когда больной тяжелый, особенно в период ковида. Всем капали левофлоксацин. И вот тогда была, ну, вообще мы переживаем, потому что всегда мы говорим, что не надо вот так безразборчиво использовать вот эти именно препараты, потому что они обладают противотуберкулезной активностью. Если, не дай бог, если заболеет этот человек, который безразборно получал тот же левофлоксацин, то у него, возможно, будет уже прешелоу, преширокая лекарственная устойчивость. И я всегда врачам говорю, вот если к вам поступил пациент, и вы не можете поставить диагноз, и вы колеблетесь, то ли это туберкулез или пневмония, вот верхнедолевая локализация, длительное течение процесса, вы, конечно, берете патологический материал на микобактерии. Если нет микобактерий, у нас по алгоритму проводится пробная терапия антибиотиками широкого спектра действия. Вот, пожалуйста, если вы дифференцируете туберкулез и пневмонию, не назначайте левофлоксацин, аминогликозиды, они тоже обладают противотуберкулезной активностью. Ну, чтобы не было вот этой вот устойчивости потом. И часто вот родители, вот в моем случае, в моей практике был такой случай, когда мама вышла с роддома, у нее выявили туберкулез, и она отказывалась от химиопрофилактики для своих детей, ссылаясь на то, что, получается, у нее был новорожденный ребенок и еще 3-летний ребенок дома, ссылаясь на то, что эти препараты, они токсичны, и, в принципе, дети еще маленькие, их иммунитет, опять же, может сам справиться, они не болеют туберкулезом, они же были контактные. То есть тут был вариант либо заболеть туберкулезом, либо выпить препараты, которые токсичные. То есть на самом деле есть как бы такой большой риск от этих препаратов, что ребенок заработает там какой-то там лекарственный гепатит или что-то еще. Вот когда мы назначаем профилактическое лечение, да, мы проводим беседы с мамами, с родителями, да, и многие говорят, вот в интернете прочитал там на печень, на почки и все прочее. Во-первых, все наши препараты идут на килограмм веса, то есть превышающей дозы для ребенка не будет. Во-вторых, перед тем, как назначить препараты, обязательно ребенок анализы проходит, общий анализ и биохимический, то есть смотрит состояние функции печени. Если, например, у ребенка он перенес гепатит, если у него печеночные показатели высокие, ему никто не назначит. Или другую схему назначит, например, препарата какую-нибудь, которая не гепатотоксична. Потом, например, мы назначаем изониазид. Мы знаем, что может он вызывать там со стороны головная боль, головокружение. Чтобы не было этих изменений, даем витамин В6. И при приеме одновременном изониазида и В6
побочных действий не бывает. Вот мы провели очень большие исследования перед тем, как вот у нас сейчас профилактика проводится препаратами, короткими курсами. Раньше 6 месяцев один из занятий, сейчас мы 3 месяца, и есть даже схема одномесячная. По рекомендации вот ВОЗ. Перед тем, как ввести в страну эти препараты, мы провели операционные исследования. Вот именно этими препаратами. И у нас не было нежелательных явлений, побочных явлений 3-4 степени. Да, были. Где-то может быть 2-3%, где-то может быть меньше, но тем не менее. Потом еще один момент. Если ребенок из контакта с больным, с устойчивой формой туберкулеза, мы проводим профилактическое лечение левофлоксацином. И вначале мы очень боялись, это же 6 месяцев левофлоксацин, но здесь риск-польза. Или ребенок заболеет туберкулезом и будет лечиться 10-12 месяцев и будет пить 5-6 препаратов, либо сейчас он пропьет один препарат 6 месяцев. И вот сейчас врачи, вот я только недавно была на тренинге, и там врачи делились опытом, они говорили, что нет, у нас нет таких вот выраженных побочек, мы уже сами не боимся назначать вот эти вот препараты. То есть здесь мы исходим из уже варианта риск или польза. И врач взвешивает, да, конечно, если у него какие-то поражения печени, почек, мы уже тоже воздерживаемся, мы выбираем другие альтернативные какие-то методы, все. Но если риск большой, особенно из контакта, кому мы проводим профилактическое лечение? Детям из контакта, например, да? Детям из группы риска, у кого АТР положительный, да? 2 теста положительно тоже. Дети, которые идут на лечение иммуносупрессивными препаратами, вот сейчас же получают биологическую терапию, тоже обязательно надо пробу сделать. Если она положительная, за месяц до назначения биологической терапии обязательно надо назначить профилактическое лечение. Вот больные туберкулезом, они должны лечиться только в закрытых стационарах? Или есть вариант того, что вот сейчас у нас есть, когда приходят амбулаторно лечатся, препараты принимают, они как-то коррелируются? Вот кто закрытым будет, обязательно. а кто будет... Вот сейчас это все элементы инфекционного контроля. Раньше мы больных туберкулезом лечили от начала до самого конца. Вот я в детстве, в смысле в детском отделении работала, у меня были дети, которых я лечила год, 1,5, даже 2 года. Они уже все родные, до сих пор с ними общаюсь. Но сегодня в стационаре мы лечим только тех, которые являются заразными, бактериовыделителями, у которых в анализе мокроты не только джин-экспертом, но и микроскопией плюс 1 плюс 2, 3 плюса. То есть они выделяют микобактерии, они опасны для окружающих. Мы лечим их в стационаре. Когда назначаем лечение, доказано, к концу 3-й недели 80%, 90% даже микобактериальной популяции погибает. Но он находится в стационаре до тех пор, пока у него анализы не станут отрицательными, пока он уже по анализам видно, что он не выделяет микобактерии. Тогда его можно отправить на амбулаторное лечение. Если он пролечился в стационаре и его выписали, он уже не опасный. Бояться его не надо, от него шарахаться не надо, он не выделяет микобактерий. Он такой же, как мы, больной человек, его надо поддержать, помочь, и он продолжать будет пить лекарства. Кого можно лечить сразу амбулаторно? Выявили туберкулез, ограниченная форма. У него только молекулярно-генетическим методом ПЦР, а микроскопия отрицательная. Он может лечиться амбулаторно. У нас сейчас очень большой процент людей, которых лечатся, которые находятся на амбулаторном лечении. Потом мы задерживаем, иногда дети у нас дольше стационарно лечатся. Почему? Потому что контроль нужен, потому что мы следим за побочными явлениями, чтобы вовремя их увидеть и нивелировать, нейтрализовать эти побочные явления. А так, если он уже не выделяет, он в принципе может лечиться амбулаторно. Насчет детского отделения, вообще у вас был в практике вот самый запоминающийся пациент, которого вот вы прям запомнили, ярко запомнили на всю жизнь, который приводите сюда вот пример или говорите, вот у меня был такой вот клинический случай, клинический кейс? У меня он не один, у меня их несколько. Тех, которые по жизни я уже с ними больше 30 лет, если точно 38-39 лет, потому что они маленькими детьми я их лечила, у них были тяжелые формы туберкулеза. И я с ними, один мне как родной сын, он даже меня мамой называет, и это. Но самый случай, у меня в сердце, это
девочка, она ко мне поступила 8 лет, ее звали Жолдыгуль. У нее был туберкулезный менингит, менингоэнцефалит. Ее папа принес на руках с гемипарезом. Она была крайне тяжелой, как бы это, да, но с таким характером, все. И вот она долго-долго лечилась, и я ее вылечила, все. Папа приезжал, она была из Мангистауской области, папа приезжал, он очень ее любил. Потом мне письма все время писал, когда не мог приехать. Ну, в общем, и вот, вы знаете, это единственный ребенок, которую я потеряла, и долгие годы я не знала, что с ней. А я очень переживала, потому что она была красивая девочка, беленькая такая, все. Но у нее был фациалис немножко, вот после гемипареза, она хромала. И я все думаю, боже мой, ну как же она, что же у тебя не случилось, устроила она свою личную жизнь или нет. И вот вы знаете, у нас была резидент из Мангистауской области, я ее просила: Карашаш, найди мне Жолдыгуль. Он говорит: ну скажите хоть в каком районе, у нас же большая область, я ж не могу ее найти. И знаете, 2 года тому назад у меня, я когда была студенткой, много книг покупала по медицине, у мамы они были. И вот я перебирала как бы это книги, из одной книги выпало письмо папы с обратным адресом. Сейчас же какие достижения интернета. Сфотографировала, отправила. Да. И через 2 дня в фтизиатр, которая лечила ее, вот моя Карашаш нашла ее, она мне сказала, нашла ее сестру. Саму ее не нашла, она где-то далеко живет, в каком-то селе, не знаю что. И она сказала, что она вышла замуж, родила ребенка. И мне потом даже прислали фотографию. Я посмотрела, у нее ровное личико, фациалиса нет. И у меня тогда все стало на место. И я успокоилась. Да, я ее все время показываю. У меня даже на лекции по туберкулезному менингиту есть фотография, где я с ней сижу, и она взрослая. И где ее там как бы анализы вот эти вот все. Это самый запоминающийся случай в моей жизни. Да. Да, мне кажется, у каждого врача вообще в практике вот набирается. Ты как будто помнишь каждого такого тяжелого пациента, да. И вот он у тебя остается в этом первозданном обличии, когда ты первый раз его увидел. И вот это вот постоянно одна и та же картина, что вот периодически вспоминаешь это. Ну, за мою такую короткую практику я тоже вот прям, наверное, это вот, как сказать, участь врача, что ли, запоминать всех своих пациентов и думать постоянно о них. Да. Но в вашей практике, наверное, таких реально много. было Ну очень вот много. самое тяжелое, у меня еще 3 мальчика, которые уже дяди, взрослые, у них уже дети. И одного я уже и детей лечила, и внуков лечила, и все. Ну, то есть они уже вот настолько родные, даже вот когда какие-то ситуации, они мне прям иногда вот бывает же, что ближе родного, что ты можешь сказать, попросить и все прочее, да. Ну, но как врач вы вообще супер, как личность тоже просто, не знаю, наверное, очень редко можно найти таких хороших врачей, которые одновременно еще и хорошие преподаватели, которые одновременно еще хорошая, отличная личность. Когда вы у нас ввели фтизиатрию, вы, наверное, первый преподаватель, который готовил для нас методички, и давал их, кстати, я их до сих пор использую, она просто, ну, наверное, сейчас в основном такие методички, возможно, продавались бы, ну, то есть там какими-нибудь блогерами, да, но ваша методичка, она просто супер ценная, сжатая, все, что вот открыл, все, что тебе надо, там по полочкам разделено. Просто спасибо вам за то, что вы у нас есть и вкладываете большой вклад в развитие фтизиатрии, в то, что врачи больше знают о фтизиатрии, о диагностике, о лечении. И это круто, что вы у нас есть. Спасибо, что сегодня уделили время, пришли, рассказали, объяснили. Я думаю, что будет очень полезно для всех родителей. И если есть у вас пожелания для родителей, можете пожелать. Спасибо большое. Немножечко, правда, скажу, что я не одна такая, нас много таких, да, преподавателей и врачей и все прочее. Родителям хочу пожелать, пусть ваши детки будут здоровы. Самое главное, несмотря на все вот эти новые веяния, несмотря на все вот эти вот как бы антипрививочные разговоры и все прочее, посмотрите, с умом подойдите к этому вопросу, да? БЦЖ делать надо в роддоме обязательно. Это единственное, потому что вот я даже вот могу вам привести пример. В 2004 году у нас закупили вакцину, которая дала более 1000 осложнений. И ее, эту вакцину, как бы сняли. 8 месяцев в стране не было, не прививали детей. Это то, что хотят те, которые против прививок. И когда потом мы анализировали, у нас вообще дети от туберкулеза редко умирают. 1-2 раз в 2 года и все.
Вот за тот период умерло более 30 детей от менингита и миллиардного туберкулеза. Вот для меня это одно говорит о том, что БЦЖ делать надо. Потом, если ребенок ваш из группы риска, не бойтесь. Если у него нет противопоказаний, делайте манту. Но помните, манту и диаскин-тест – это не прививка, это иммунологический тест. И если ребенок здоров, это никак не отразится на нем. Но вы своевременно выявите инфекцию, вы проведете профилактическое лечение, и потом вы забудете вообще об этом навсегда и никогда не будете к этому возвращаться. Но были в моей практике такие случаи, когда родители, врачи сами отказались от профилактики, а через 3 месяца у ребенка развился плеврит, и он оказался туберкулезным. И они потом говорили, ну почему же мы это не сделали? То есть, чтобы потом себя не винить и не корить, ну, в общем-то, надо делать так, как говорит вам врач, потому что мы же тоже это не потому, что с нас кто-то требует, чтобы это где-то написать, все. Это же тоже основано на богатом опыте, не только личном, на опыте вообще, вот именно тоже, рекомендациях, на международном опыте. Поэтому всего вам доброго, будьте здоровы, чтобы детки ваши росли и радовали вас. Вам тоже большое спасибо, вы делаете огромное дело, потому что как бы у нас сейчас мало кто читает, редко даже смотрит телевизор, а все обращаются к социальным сетям. Поэтому я думаю, что ваши вот эти передачи, они дойдут до многих. И может быть, если даже 1-2 человекам они помогут определиться, понять, ну как бы и в будущем поступать правильно, это уже великое дело. Благодарю вас. Спасибо вам большое. И сегодня подарок от наших спонсоров. Вам даже наш подарок? спонсор, да, у нас сегодня спонсор нашего подкаста, это Аль-Хадая и Дора Марин. Это наши витамины, которые делаются из натуральных продуктов, чтобы вы не болели, чтобы вы нас все больше радовали своими знаниями, делились. Подарок от наших спонсоров. Спасибо вам большое. Вам да. тоже спасибо. На этом наш подкаст закончен. Встретимся на следующих подкастах.